Всем привет! Меня зовут Дима. Позвольте представлюсь вначале, потому что меня не все знают в компании. Я работаю редактором английских текстов. Чем я занимаюсь? Статьи, тексты на странице, работа с фрилансерами, редактирование их опусов. Все вот это делаю я. Сегодня выбрал такую тему для вас. Доклад будет больше теоретическим. Ну, я все-таки покажу вам парочку примеров, чтобы как бы проиллюстрировать свои мысли и идеи. Ну, поехали. Так, сегодня я хочу вам рассказать вообще, что в моем понимании значит маркетинговый английский, как я вижу эту всю тему. Э, Попытаемся немножко углубиться, проанализировать, как и почему его используют онлайн и где. Э, Посмотрим, чем маркетинговый отличается, например, от литературного языка и бизнес-языка. Во второй части доклада я немножко затрону инструмент Grammarly. Мне кажется, что в компании его многие люди используют, полагаются на него, поэтому тоже может быть интересным. Также хотелось бы мне еще успеть рассказать вам, что я думаю про английский в общении с клиентами, устное общение и письменное имею в виду. Ну и напоследок расскажу немного о себе, как бы поделюсь своим кейсом, как я учил, как я развивался в этом направлении. И, ну, если останется время у нас, то еще сможете задать мне какие-то вопросы, я попытаюсь ответить. Итак, маркетинговый английский. Это я его так называю. В принципе, весь этот доклад – это мои личные идеи, я нигде ничего не вычитывал. Вот как вижу, так вам и рассказываю. Что он собой представляет? Ну, это тот стиль, тон речи, который мы привыкли с вами видеть в рекламе, в блогах, рассылках, соцсетях. То есть определенный стиль речи. Он характеризуется тем, что когда мы читаем эти тексты, мы можем его определить, что предложения легкие, коротенькие, очень, так сказать, легко понятны, чтобы как можно больше людей остановилось и дочитало наш текст до конца. Все это делается для того, чтобы человеку было интересно, ну и в конце концов он делал нужное для нас действие. Например, купил продукт или услугу, или что-то еще, подписался, оформил подписку и так далее. Этот стиль речи характеризуется использованием очень большого числа, как я их называю, модных словечек. Вот как раз специально для вас дал такую картинку. И да, design is my passion, чтобы вы понимали, кропотливо тут трудился. Ну вот я пару примеров привел. Наверняка те, кто читает статьи, блоги на английском, часто эти слова где-то встречаются, иногда даже очень часто. Взять вот этот пресловутый даже experience слово, в зависимости от контекста, от того, где мы его читаем, как, о чем пишется, то это слово обретает разные смыслы. И очень редко, когда его можно так вот напрямую перевести даже как опыт. Что характерно для такой речи, что вот эти все модные словечки, они очень удобно с собой иногда э, стыкуются, и получается, может у нас получиться и seamless experience, и immersive experience. Добавь сюда какой-то solution, и получим там, короче, определенное, очень четкое маркетинговое клише. Вот что я хотел сказать пока. Дальше. Почему так происходит? Почему люди пишут так онлайн? Почему мы так пишем онлайн? И почему такая ситуация? Ну, все просто. Во-первых, это уже длится довольно долго. Пользователи к этому привыкли, то есть мы абсолютно нормально воспринимаем, когда мы такой текст читаем. Скорее нас бы напрягло, если бы мы читали текст, написанный другим стилем. Ну и во-вторых, это работает, потому что э, когда мы пишем так, то в тексте нам проще закладывать призывы к действию, как рекламировать свои товары. Оно просто органично воспринимается. И тут стоит понимать, что ну, очень, да, много в интернете информации, просто
сотни жизней нам бы не хватило, чтобы это все переварить, прочитать, усвоить. Поэтому мы научились использовать такие жесткие фильтры. И если нас в тексте что-то напрягает, да, если он что-то в нем не так, если он сложный, непонятный, какой-то странный, мы закрываем вкладку и идем читать текст на ту же тему, только написанный более приятным и понятным для нас языком. Важный момент еще стоит отметить, что использование варьируется, и надо понимать, что текст для блога может немножко отличаться и должен, наверное, немножко отличаться от текста для страницы услуг. Ну и вообще будет, как бы, если это корпоративные месседжи, корпоративная переписка, то это вообще совсем другой мир, так сказать. То есть отличия есть. То есть сейчас попробуем подсуммировать. Когда мы пишем на маркетинговом языке, когда мы хотим что-то продать, прорекламировать, ну или просто привлечь внимание, то мы пишем кратко, чтобы как можно больше людей дошло до конца и прочитало, чтобы они не закрыли, чтобы оно им не показалось скучным, непонятным, таким. Делается все для того, чтобы продать, естественно, товары и услуги. И когда мы так пишем, то можно заметить, что предложения коротенькие, акценты тоже смещаются, и используются вот такие вот слова новомодные, зачастую очень трудно переводимые, в зависимости от использования. Вот. Развивая тему примеров, чтобы лучше проиллюстрировать то, о чем я говорю, давайте сравним маркетинговый язык с так называемым, ну, литературным, да. В то время как литературный, когда мы читаем книгу, да, то мы что-то чувствуем, какие-то эмоции, у нас работает воображение. Автор закладывает специально для этого такую задачу. Иногда, чтобы этого достичь, текст может быть плохо читабельным, ну, относительно плохо читабельным, если сравнивать, конечно, с маркетинговым. Но здесь это допускается, здесь это не нужно, здесь другая задача. Вот я взял пример из книги, из «Дюны», «Летание против страха». Может, знаете, ну, что-то читал. Если читали, то скажите мне, напишите. Если вот взглянете на этот текст, то поймете, что, ну, не очень он простой к прочтению, правильно? Есть какие-то такие моменты. Но вот лично я, когда его читаю, то вот я чувствую, что у меня вот как бы работают извилины, хочется что-то вот его проанализировать, что-то прочувствовать. Маркетинговый текст, наоборот, зачастую автор пишет так, чтобы уже все подумать за читателя, все разжевать наперед, чтобы, ну, было проще эту информацию усвоить. Страх убивает разум. Точно. Кстати, в книге эта цитата в фильме недавно, но мне кажется, она немножко была изменена. Посмотрел тоже, скажите. Я, можно сказать, фанат книги, и фильм мне это тоже зашел. Так, я отвлекся. Ну, значит, маркетинговый язык, как я сказал, он старается уже разжевать, переварить и подумать за читателя. Я взял такой пример из интернета. Пробуйте его прочитать. Как видите, здесь очень много, ну, довольно много прилагательных. Вот spectacular, тут есть phenomenal, stunning. Это все, чтобы подчеркнуть, приукрасить идею. Поэтому, да, прилагательные часто в таком стиле речи используются, ну, для усиления эффекта, так сказать. Если вот посмотреть, что здесь английский, что здесь английский, правильно? Но как мне кажется, то написано они абсолютно по-разному и абсолютно по-разному воспринимаются. И задачи у этих фрагментов абсолютно разные. Здесь также стоит заметить так называемый бизнес, английский корпоративный, который в чем-то похож на маркетинговый, но идет немножко дальше. И тут тоже есть отличие. Основное отличие – это страшный жаргон профессиональный. Большое множество терминов и
такая вот, такое ощущение, что он пишется специально для тех, чтобы его никто не понял. Так, и главная цель здесь в максимально сжатом формате вместить как можно больше идей. Я здесь подготовил два примера. Тот, что сверху, это реальный пример, который я взял онлайн. Видите, 6 слов всего лишь, но так оно написано очень-очень емко. Очень много идей вместили в 6 слов. И часто в таком стиле используется как возможность английского языка, когда существительное превращается в глагол. Ну, да. Вот, например, как в случае с network. Есть network– это глагол. Строите сети, коммуникацию. И вот при попытке перевести это на русский или на украинский, ну, настолько же емко вот вложить там в 6 слов, ну, это такие тексты очень трудно. Часто невозможно. Внизу я взял пример шутливый. Это из видеоигры. Тем, кто играет в Stellaris, привет. Почему я его взял? Потому что он специально написан, чтобы заставить читателя улыбнуться с того, насколько он нелепо написан. Но что интересно, с точки зрения грамматики, это абсолютно нормальный текст. Он просто не несет никакого смысла. И очень часто, ну вот это очень часто характеризует именно корпоративный бизнес-язык. Там есть градации, то есть это написано еще более-менее, в зависимости от целей. Есть такое, что невозможно вот как вот такое вот прочитать. Дошло до того, что многие компании до абсурда дошло, что в интернете появились сервисы, так называемые генераторы корпоративной ерунды. Если вот вобьете в поиске, например, там Corporate Gibberish Generator или Corporate BS Generator, их там море, увидите такие интересные сервисы смешные, которые генерируют именно вот такого рода тексты. Вот я взял пример из одного из такого генератора. Если осилите его, конечно, прочитать, попробуйте. Он очень хорошо иллюстрирует, в принципе, так оно и есть, так пишут. Просто, что данный фрагмент, он смысла, опять же, имеет абсолютно ноль. Но с точки зрения английского грамматики он как бы написан правильно. Поэтому стоит отличать маркетинговый, корпоративный, и от обычного языка. К чему я все это сказал? Очень важно, чтобы вы понимали, что вы пишете, кому вы пишете, для кого и с какой целью. Поэтому контексты очень важны. Вот такой вот я придумал пример, конечно, притянутый за уши, чтобы проиллюстрировать свою идею. Заключается в том, что если бы мы прочитали ребенку «Красную шапочку», написанную маркетинговым языком, то у него могло бы сложиться впечатление, что героиня занимается реализацией пирожков, а мохнатый зубатый конкурент решил поглотить ее вместе с бизнесом. Поэтому, наверное, сказки маркетинговым языком не пишут. И, наверное, это хорошо. Идем дальше. Я думаю, в компании многие пользуются Grammarly, поэтому я решил остановиться, более практическую часть здесь провести. Я им пользуюсь уже много лет, этим инструментом. Хочу поделиться своими соображениями на эту тему. Наверняка очень много людей знают, что это за инструмент. Кстати, его создавали украинцы. Тоже интересная история. Все начиналось с инструментом для проверки плагиата. Потом вышло, что он обрел очень большую популярность, потому что писать действительно сложно, и плагиат – это проблема. Не каждый может с нуля взять что-то написать. Поэтому люди брали фрагменты какие-то, копировали, с рерайтингом не получалось, и были проблемы с плагиатом. Авторы решили, что почему бы не попробовать создать что-то, что именно бы помогло людям писать. Просто убирать плагиат. Вот так получилось Grammarly. Что я могу сказать? Действительно, классный инструмент. Я пользуюсь уже очень много лет им. Он мне помогает в работе потрясающе. Есть дополнительные плюшки. Та же функция проверки на плагиат здесь
встроено для тех, кто, ну, тоже, опять же, не может написать с нуля, берет какие-то фрагменты для рерайта, ну, то есть помогает в этом. Отличные полезные метрики предоставляет и настройки. Можно посмотреть, там, сколько текст, средняя длина предложения, сколько он читается, и какие-то оценочки оно тоже ставит. Ну, интересно. Кстати, если кто-то пользуется Grammarly, то напишите. Мне просто интересно, сколько людей в компании им реально, ну, его используют, чтобы я знал, насколько мне стоит углубляться, так сказать. Но думаю, что кто-то все-таки пользуется. Раз. О, вижу, плюсики пошли. Так. Ну и огромный плюс, в отличие от таких конкурентов, есть еще Language Tool, но я меньше пользуюсь. Работает как в браузере, так и в Word, так и в Google Docs. Единственное, что я заметил, что алгоритмы работают немножко по-разному. Ага. Я заметил, что когда я подключаю к Word, правки совсем другие, чем когда я закидываю текст прямо в саму программу, то есть через application. Поэтому я всегда, когда я пишу, я как бы обращаю внимание на предложение, но всегда перед, так сказать, когда я уже отдаю текст, я его всегда закидываю именно в само приложение, потому что там алгоритмы работают лучше, интереснее. Я не знаю, чем это связано, но это вот мои такие личные соображения. Сейчас я еще хочу рассказать про минусы этой программы, потому что здесь, вот, как мне кажется, более важный момент, что ну, есть определенные опасности. Основная проблема Grammarly это заключается в том, что несмотря на настройки, которые вы там можете установить, те, кто работает, знают, что там можно выбрать tone of voice, цель, вы хотите описать что-то или кого-то убедить, такие небольшие настройки. Но в целом эта программа не понимает контекст. То есть она смотрит больше на отдельные предложения. Она не понимает, что вы там хотели, к чему вы подводите, или что вы там могли в предыдущем абзаце такое вот закинуть, а сейчас вы эту идею развиваете. Поэтому проблема непонимания контекстов, я дальше чуть углублюсь в это, но да. Еще, несмотря на то, что создатели этого проекта рекламируют его как инструмент для всех-всех-всех писателей, кто хочет писать, будь то книги, там журналы, все-таки, по моему мнению, эта программа больше заточена именно под маркетинг. Почему я так считаю? Потому что ну, в работе я замечаю вот эту тенденцию к сокращению. То есть сокращение в ущерб даже самому тексту. То есть если мне нужно, например, какое-то слово для усиления какой-то идеи или вставная какая-то конструкция, Grammarly очень часто предлагает ее убрать. Она говорит, оно вам не нужно, текст лишний. И, ну вот здесь это, я считаю, большой минус, потому что оно отвлекает, оно заставляет тебя сомневаться в своих собственных. Сейчас отвечу. В своих собственных силах. И вы начинаете уже думать. У меня такое было очень часто. Вроде бы я знаю, как писать, я знаю грамматику, но тут мне Grammarly что-то такое подсказало, и я уже не знаю, что мне делать. Я уже начинаю шерстить эти словари, ну, короче, отвлекается. Очень часто, как я заметил, даются правки абсолютно ну, необязательные. Я думаю, что это связано с тем, что нужно как-то оправдывать подписку, даже если текст изначально хороший, чтобы показать, что вот что-то там делается, что-то предлагается. Потому что ну, когда нет никаких изменений, то ты можешь подумать, а зачем оно мне вообще нужно. Это как бы небольшая проблема, но может отвлекать. Самая большая проблема здесь, я считаю, что вот это упрощение, и когда текст предлагает вот просто переписать, перерубить, а потом само же пишет, что исправленный текст неправильный. Вот я здесь сделал пример, подготовил для вас. Это пример как раз вот, мой рабочий. Это у меня было в работе. Как видите, мне Grammarly предлагает переписать предложение для улучшения чего-то там. Я соглашаюсь, и оно мне сразу свое же измененное предложение пишет, что что-то с ним не то, оно неправильное.
принципе, эта правка была, ну, она не обязательная, но вот если повестись, если вы еще сомневаетесь в своих силах, тут уже начинаются проблемы. На самом деле то, что она выделила красным, сказала, что неправильное предложение, на самом деле оно было правильное, поэтому тут даже не знаю, что сказать. Само себя э, отвлекло. Тут есть вопрос, есть ли разница между платной и бесплатной подпиской. Да, есть. Я долгое время работал на бесплатной версии. Там гораздо проще эти алгоритмы. И там в основном идет упор только вот именно на грамматику, на то, что красным. То, что красным, это вот такие вот грамматические проблемы. А вот синяя это стилистика, фиолетовая это там еще тон. По-моему, фиолетовых вот вопросов по тону в бесплатной версии нету, насколько я знаю. Ну и мне кажется все-таки, что в целом даже в платной подписке как-то алгоритмы, они чуть-чуть работают лучше. Поэтому я бы сказал, что разница есть. Итак, что я хочу, как я это хочу суммировать. Когда работаете с Grammarly, очень важно, чтобы вы полагались именно на свои знания, на свой опыт и на понимание всех нюансов и тонкостей. Потому что, как я сказал, программа читает в основном по предложению, может два, оно иногда предлагает поменять их местами, но в целом она не понимает, что вы, к чему вы клоните, на что вы там намекаете или к чему вы подводите. Поэтому стоит очень аккуратно относиться, не позволять ей как бы отвлекать отвлекать себя и заставляться сомневаться в своих силах, потому что это потом будет плохо. Программа за вас никогда ничего не напишет, надо понимать, она просто помогает вам где-то советом. И каждый совет нужно очень хорошо обдумывать, никогда не принимать их за чистую монету, все эти предложения, потому что, ну, если вот взять вот все предложения Grammarly и принять их скопом, я уверен, что текст в итоге будет хуже, чем изначально. Потому что, ну, это мой личный опыт. Тенденция к сокращению, потом просто оно теряет смысл само, оно даже не помнит своих предыдущих правок. Такая вот проблема. Вот возвращаясь к той же летании против страха из Дюны, я взял этот же фрагмент, который я вам раньше показал на примере, и вставил его в Grammarly. Как видите, программа пишет мне, что первые 4 предложения вообще монотонные, и их надо переписать. Что я об этом думаю? Значит ли это, что Дюна монотонная книга и вообще ее нужно переписать? Нет. Конечно же нет. Тут просто надо понимать, что этот фрагмент литературный, он не подходит под нашу программку Grammarly. И мы должны это воспринимать таким образом. И, если честно, я очень рад, что Фрэнк Герберт и его редакторы, когда они работали над Дюной, не имели доступа к Grammarly. Потому что, да, таких бы вот монотонных фрагментов у нас не было, а было бы все очень маркетингово. Так, идем дальше. В этой части доклада, думаю, немножко коснуться общения с клиентами. Я не знаю, наверное, кто-то из вас работает с клиентами в переписке или в личном общении. Если да, то это как бы для вас. В чем тут главное отличие от тех текстов, которые, например, я пишу для блога или там, для наших статей, для наших страниц? Отличие в том, что там мы пишем для какого-то общего юзера. Когда мы общаемся с клиентом, то у нас персонализированное общение, и на наше общение у собеседника будет соответствующая реакция. Поэтому, если речь идет о письменной переписке, деловой переписке с клиентами, то я настоятельно очень не рекомендую чрезмерно использовать приемы маркетингового языка, как вот эти вот новомодные словечки, и же с ними. Ну, я считаю, что это может, наоборот, навредить, потому что клиент может с недоверием воспринять такой вот текст, если он будет пестрить и очень будет многозначительным и малопонятным. И клиент может воспринимать вас вот примерно вот так, как шарлатана, который пытается впихнуть какое-то там чудо-средство от всех хворей. Поэтому я считаю, что когда
общаемся с клиентами, то нужно делать акцент именно на ненавязчивость, дружелюбность, легкость. И вот эти вот финты маркетингового языка мы немножко оставляем. Их можно где-то, конечно, применять, чтобы текст выглядел так по-айтишному, по-современному, но тут нужно очень четко понимать эту грань. Идем дальше. Хочу немножко затронуть устное общение. Я так понимаю, что наши менеджеры там тоже общаются с клиентами. Тут тоже есть свои нюансы. Я часто общаюсь устно, не с клиентами, приходилось, поэтому тоже считаю, что могу кое-что рассказать вам на эту тему. Опять же, если мы говорим о маркетинговом языке, то я не представляю, как можно устно говорить с человеком, используя такой стиль речи и не звучать при этом нелепо. Поэтому я бы не рекомендовал пытаться, что будет немножко не то, как мне кажется. В отличие от текстов, где мы учитываем контексты, там эти все тоны, здесь я считаю, что важно 3 других момента, когда мы общаемся устно, а именно познание, уверенность и харизма. Что я имею в виду? Словарный запас, или познание нужен вам, чтобы точнее передавать свои мысли. Уверенность в себе нужна, чтобы не запинаться, не забывать слова, которые вы уже знаете, потому что всякое бывает, Я тоже через это проходил. И харизма для чего нужна? Вот если есть какие-то пробелы в словарном запасе, или вы немножко чувствуете себя неуверенно, тут на харизме можно выехать. То есть, если вы слабенько говорите и кое-что не дотягиваете именно в познаниях, все равно привлечь, расположить к себе собеседника можно юмором, доброжелательностью, улыбочкой. Точно так же, если вы в совершенстве владеете языком, можно клиента оттолкнуть просто какими-то непонятными интонациями, жестами и так вот. Что я тут могу посоветовать? Практиковаться, соответственно, и смотреть назад и проводить работу над ошибками, потому что на все нужен опыт, на все нужны, для всего нужно работать. Вот так вот. Под конец немножко поделюсь своим личным кейсом, так сказать. Расскажу, может, кому-то будет интересно, как я учил язык, как я к этому шел, как я постигал все эти тонкости, нюансы. Помимо того, что я начал довольно рано, я думаю, все равно может вам пригодиться. Как я считаю, важен интерес, важно желание учиться, чтобы это не превращалось в рутину, потому что если это рутина, я пытался изучать немецкий, мне не зашло. Для меня это было сложно, и я все-таки как-то съехал с этого. Я читал книги на английском. Вначале было сложно. Вначале я читал их со словарем. Я очень хорошо помню, когда я читал песнь «Льда и пламени» Джорджа Мартина, и он использует такие слова, такой более старый какой-то стиль, архаичный. Я очень много слов не знал, но зато теперь я их знаю. И когда я прочитал все книги, которые вышли на данный момент, то я могу с уверенностью сказать, что мало того, что я получил кайф от прочтения, я еще кое-что узнал. И все это в процессе изучения и удовольствия. Точно так же я смотрел фильмы и сериалы, до сих пор их смотрю на английском, с субтитрами. Прекрасный момент. Может, немножко звучит как бы банально, но действительно работает. Я могу посоветовать. И видеоигры. Я геймер, я играю очень долго, очень много. Всегда играю на английском, с субтитрами. Поэтому, что я могу сказать? Если вы читать любите, старайтесь читать новости, книги на английском. Начинайте с чего-то простого, с каких-то сказок, потом можно двигаться дальше. Если вы киноманы, смотрите фильмы, сериалы, их на английском, с субтитрами. Так вы будете изучать язык на слух. И, естественно, если вы читаете субтитры, то вы будете видеть, как слова пишутся, запоминать. Тоже очень важно, потому что тут полумеры, я считаю, не к месту. Лучше изучать все сразу. Ну и если вы геймеры, то, опять же, рекомендую, включайте игры на английском.
Если не понимаете что-то, очень скоро начнете, да, с английскими субтитрами, именно с английскими субтитрами. Но если уже ваш уровень, ну вот вообще начальный, то можно начинать и с русскими или там с украинскими субтитрами, чтобы вы вообще понимали. Но сам сок, вот именно когда вы слышите и читаете, вы слышите и читаете, и оно вот по двум направлениям, оно у вас в мозгу где-то откладывается. А особенно, если вы еще смотрите что-то интересное, вот вы играете в игры, вы даже не замечаете, что вы учитесь. Да, вы можете что-то там не понимать, где-то вам будет сложно. Ну, опять же, интернет под рукой, вы там не поняли, открыли, посмотрели, все ясно. И запомните. Потому что в таком случае, вот как с моим примером книг Джорджа Мартина, эти слова я сразу не мог запомнить. Я очень часто, я там по 15-20 раз, я помню, в течение прочтения этих книг открывал и искал одни и те же слова. Но зато теперь я их помню, вот уже не выбьешь их из меня. Поэтому очень важно, чтобы вот в процессе этого изучения вы именно получали удовольствие, чтобы это была не рутина, а удовольствие. Удовольствие, как вот чтение, фильмы, игры, это можно совместить и с обучением. Опять же, это так как ну, это мой путь, я вам просто делюсь своим опытом, ну и, соответственно, могу вам порекомендовать, так попробовать. На это, да, может уйти там пару лет, так, чтобы вы почувствовали реально разницу в результате такую вот капитальную. Ну, я считаю, это того стоит. Опять же, очень важно, более важно, чем все то, что я перечислил ранее, это именно живое общение. Опять же, у меня очень много лет такого вот живого общения, как устно, так и письменно. То есть, если можете, общайтесь, если можете, переписывайтесь в чате. Желательно делать это и то, и другое. Ничего вам, конечно, не заменит такого вот живого общения, даже если вы будете все смотреть, читать. Вот именно только так вы сможете развить в себе вот ту уверенность, о которой я вам говорил. Почему чем больше вы говорите, тем проще вам это дается, тем вы не паритесь и просто разговариваете на интересные вам темы, обсуждаете те же фильмы, те же игры или те же книги. Э, Так вот, хочу еще, наверное, сказать, что, как мне кажется, если вы используете свои навыки именно в работе, то это тоже очень большой плюс. Оно очень хорошо позволяет закрепить успех. Потому что мы к работе относимся серьезнее. Мы не воспринимаем это как рутину, да, когда нам надо там позвонить клиенту, что-то объяснить или спросить. Это мы немножко иначе к этому относимся. Мы относимся к этому серьезнее. И вот чем больше мы в работе используем свои навыки, тем лучше они закрепляются. Это, опять же, мой личный опыт, потому что до того, как я начал вот работать редактором, переводчиком, я считал, да, что я прекрасно знаю английский, прекрасно разговариваю. Но вот когда я пошел на работу, когда я проработал там редактором 2 года, там переводчиком, там еще, я потом оглядываюсь назад и понимаю, да, что вот именно использование на деле, это все, можно сказать, утроило мне все мои результаты. Поэтому вот такой вот у меня вышел коротенький, так сказать, доклад. Э, Всем спасибо за внимание. Сейчас, если у вас есть вопросы, можете задавать, я буду отвечать. Подожду пару минут, если у вас будут какие-то вопросы. Включать харизму. Для этого еще можно собаку позвать. Очень, кстати, помогает. Когда у вас еще и харизма страдает, берите котика, собачку и улыбайтесь. Ну, я шучу. Так, насколько активно можно использовать маркетинговый язык в общении с клиентом, если мы, например, пытаемся продать дизайн, презентуя его? Тут надо осторожно. Я считаю, что вот нужно осторожно, чтобы не получилось, как с этим продавцом чудо-средство. Маркетинговый язык, он больше как раз подходит для обезличенного общения. Когда вот юзер заходит и читает там наши услуги такие-то, такие, ему легко это понять. Если вы можете более персонализированно подойти к клиенту в письменной форме, да, тогда в письменной форме желательно как можно меньше. Желательно брать от маркетингового языка здесь больше легкость и
такую ненавязчивость. Чем он характеризуется? Но откладывать в сторону вот эти вот трудные такие вот непонятные словечки для приукрашения. Это тоже особо никого не впечатлит, как мне кажется. Ну, оставит какие-то минимум оставит какое-то такое непонятное впечатление. Ну, я не думаю, что это кого-то впечатлит. Поэтому, да, нужно упрощать, нужно, чтобы оно было легко понятно, ненавязчиво, красиво, соответственно. Можно где-то, конечно, кинуть experience, потому что все мы к нему привыкли, правильно, это уже как бы, ну, это не то чтобы клише, ну, это просто очень емкое слово, которым можно описать все, что вы хотите, не вдаваясь в подробности. И все поймут, ну, что вы имели в виду. Вот когда вы хотите перевести это слово experience на русский или украинский, вот тогда начинаются проблемы. Это опыт, или это впечатление, или это еще что-то. Так, знаю з досвіду, що ігри дають навіть більше профіт вигнішу, ніж серіали. Согласен, согласен. Но лучше, конечно, когда вы все это комбинируете. Почему нет? Ну, это оно друг друга дополняет, и оно вообще не мешает. Посмотрел сериальчик, о, сейчас я запущу Stellaris, поиграю. Замечал несколько раз, что используя 15 великолепных прилагательных, половина из которых вода, получается впечатлить клиента и дать ему ощущение, что мы так хорошо разбираемся в продукте. Это частый случай или тут вопрос именно в подаче? Я не думаю, что это частый случай. Опять же, все люди разные. Кого-то можно впечатлить, там, не знаю, бусами, правильно, красивыми, а кого-то не удастся. Ну, нужно, опять же, вот почему я делаю всегда акцент на контекстах. Нужно анализировать, что за клиент, э, зачем мы, что мы, куда мы, как он может на это, какая там вообще сфера деятельности. Итак, кого-то можно впечатлить, но я бы вот 15, например, ну, 15, мне кажется, это перебор, это было бы 2-3 нормально. Вот тот пример, который я привел из отеля, да, где было 3, это пример, можно сказать, таких премиальных, вообще премиальных текстов маркетинговых. Они очень э, ну, очень серьезно к ним относятся. И прям каждое слово там выточено и вылизано. И оно выглядит как? Очень так, покажу еще раз, где это было. Вот. Вот этот пример. Здесь, да, и вот вы читаете, вы даже можете себе представить что-то, но это отличается от представлений, да, и ощущений, которые мы чувствуем, читая литературу. То есть это вот пример справа, это, можно сказать, вот, чуть ли не один из лучших примеров именно маркетингового. Но это, конечно, из сферы отельного бизнеса, то есть немножко отличается от там, информационных технологий. Но как бы можно отсюда кое-что почерпнуть. То есть 3 подчеркивающих слова, есть такие вот интересные, прям тут аж сверкает в глазах что-то, ты уже почти что представляешь, что ты пьешь это шампанское и отдыхаешь на просто очаровательной террасе. Там всю ночь танцуешь. Ну, в общем, да, поэтому вот так. Да, напихивать слова не стоит. Вот тут само искусство, что вставить это нужное слово в тот момент, чтобы оно вот прям выстрелило. Потому что если вы напихаете, оно вот только уберет у вас, ну, эффекта не будет. Поэтому, ну, желательно вот понимать, помнить, как-то стараться, ну, практиковаться. Вот вы что-то хотите рассказать или предложить клиенту, вот попробуйте добавить это слово, перечитайте, попробуйте его забрать, пробуйте переосмыслить, какие вот ощущения, дает ли оно что-то или не дает. Если оно ничего не дает, то это вода, ну, можно обойтись. В лучшем случае оно никак не повлияет, в худшем, ну, клиент подумает, ну, типа опять эти там втюхивают. Поэтому, да, вот как сказать, все должно быть дозировано. Важно помнить. Так, будут еще вопросы? У нас еще есть немножко времени. Ну, в принципе, это все теория. Я думаю, большинству из вас и так понятно. Я просто более решил рассказать это, что как бы ну, у вас где-то такая зазубринка где-то осталась, чтобы вы чуть-чуть больше ну, на это обращали внимание. Ну и очень важно, естественно, с Grammarly не позволять ему работать за вас, не позволять ему портить ваши тексты, потому что оно помогает,
но оно и может испортить. Это тут зависит от того, какую вы дадите ему волю, так сказать. Так, ну, значит, все, будем завершать тогда, да, если больше нет вопросов. Мгм. И вам спасибо. Все, тогда пока. Я отключаюсь. Приятно было для такой аудитории выступать. Пока.